Мы находимся в Кудурском ущелье в селе Цабал. Наш коптер выхватывает из лесного массива заросшие останки былого величия Апсилии. Крепость Цабал. Дал и Цабал – имена двух братьев из рода Хрипс. Позднее их стали именовать маршанами, то есть князьями. Потом это нарицательное слово стало именем собственным абхазской фамилии. Этот род имел много ветвей и славился своей воинственностью, как и все жители Дала и Цабала, которые не терпели над собой ничьей власти и насилия. Византийский историк Прокопий в своем труде «Война с готами» пишет: «В этой стране есть крепость, в высшей мере укрепленная. Местные жители называют ее Цибилой. Мощные фортификационные укрепления сооружались тогда с той целью, чтобы защитить пути, шедшие из Апсны на север и юг. Дорога эта, ведущая из Киласура к перевалу Кулахур по-абхазски, называется Ар-Рымя, путь войска». В географическом и стратегическом отношении Дал и Цабал занимали исключительно важное значение. И потому в течение столетий и тысячелетий здесь шли жестокие бои за обладание этими крепостями, чтобы взять под контроль торговые и стратегические пути. После того, как российские войска с боем заняли Сухумскую крепость, Дал и Цабал еще долго оставались независимыми обществами, постоянно выступали против царских войск. Всего в этих двух районах было до 50 сел. Густонаселенность была такая, что по воспоминаниям очевидцев кошка по крышам домов могла дойти до берега моря. Дал и Цабал граничили с одной стороны с Верхней Сванети, а с другой через главный хребет с карачаевцами, кабардинцами, абазинами. Именно через Цабал и Дал шло переселение абхазов на Северный Кавказ, которое продолжалось вплоть до второй половины XIX века. Этот памятник архитектуры за послевоенные годы совершенно зарос травой и лесом. Понимая его значимость для истории Абхазии, Министерство культуры и охраны памятников вместе с Горной Абхазией организовали совместный проект по очистке памятника от зарослей. В советское время данный памятник раскапывался и консервировался частично. Крепость Цибилиум находится на двух холмах, один из которых был хорошо изучен и зафиксирован. Все объекты на этом холме, на первом, на котором мы сейчас находимся, были зарисованы и сделана даже реконструкция. Изучением этого памятника занимался Трапш, Воронов, Бражба и другие, которые внесли огромный вклад. Однако эта консервация после раскопа, которую они произвели, она как бы не постоянная, потому что за данным памятником нужно постоянный уход. Если расчистка, если не будет данного ухода, оно будет подвергаться постоянно разрушению. Вот как мы видим, как упали укрепляющие основы на данном вот из бетона. Они как бы в советское время еще были сделаны, но со временем они тоже пришли уже в негодность. Нужно делать новую консервацию, расчищать, а потом уже изучать и делать консервацию. А все началось гораздо раньше. В связи с туристическим сезоном появилась потребность постоянного очищения наших гор от мусора. Дело в том, что корни деревьев разрушают стены Цибилиума, и мы посчитали необходимым присоединиться к Баталу Джопу, который уже не первый месяц работает здесь и своими силами пытается этот вопрос решить. И обратились, безусловно, к Министерству культуры Республики Абхазия с просьбой разрешить нам провести такую акцию на объекте историко-культурного наследия. И Батал Самсонович Кубахия нас поддержал, и под патронатом Министерства культуры была организована такая акция. Мы объявили об этом в интернете. И, собственно говоря, все, кто здесь присутствует, это волонтеры, которые хотели помочь. Мы с ними
ранее собирались буквально месяц назад на акции по очистке озера Амкел, потом была акция по Каманам, и вот уже после Каман возникло такое предложение Далхаса Джинджоли приехать сюда и попробовать решить этот вопрос. Но мне кажется, мы потихонечку справляемся. В наших планах приехать сюда еще в июле и в августе. Среди волонтеров, расчищающих памятник, мы увидели депутата парламента Алхаса Джинджоли. Он и рассказал нам о целях и задачах этой акции. Надеемся в течение лета провести несколько таких акций, чтобы максимально раскрыть эту крепость от зарослей, чтобы она стала более доступна для посещения не только туристов, самое главное для посещения местных жителей. Мало кто знает, какой объект у них в лесу скрывался. Все это постепенно подзабывалось, годы берут свое, не проводилось крупных работ археологических. По такому плану удастся достаточно быстро расчистить лесные заросли. Может быть, получится выставить заново границы заповедника, определить каких-то ответственных лиц, вдохнуть новую жизнь в этот объект и возобновить самое главное археологические изыскания на этой территории. Помимо научной ценности, просто по ходу работ даже видно, как из леса открываются эти огромные стены. И также из леса открывается, не знаю, понятие вообще, может быть, какой ценный идеологический клад здесь зарыт. Это одна из мощнейших и древнейших крепостей античности, покрытая такой боевой славой, скажем. Находясь в центре Цибильды, все окрестные макушки фактически покрыты какими-то крепостями. Когда осознаешь, какой масштаб поселения здесь был, масштаб античной логистики, так скажем, с гораздо большим уважением начинаешь относиться к этой местности и к тем предкам нашим, которые здесь обитали когда-то. Ни для кого не секрет, что у нас в Абхазии круглый год вовсю орудуют российские черные копатели. Они спокойно переходят нашу границу с металлоискателями в руках, а затем уходят в горные районы, копают и грабят наши памятники. По некоторым сведениям, они ищут византийское золото, которое так востребовано на черных рынках. У них охотно приобретают все музеи, и не только российские. Данный памятник подвергается не только естественному разрушению от зарослей, от корней данных деревьев, которые мы стали убирать, но он подвергается также и разрушению от черных копателей, которые приходят и с металлодетекторами выкапывают ценные вещи. Это происходит потому, что на данном памятнике нет постоянной археологической и исследовательской работы, нет людей, которые следили бы за данным объектом. Масштабы этого объекта очень велики, и он очень важен для нашей истории, для нашего государства. Насколько мне известно, проблема черного копательства, она сопровождает все исторические памятники археологические. В нашей неопределенности для них вообще раздолье разграбляется же не только этот бывший заповедник, это и в районе Хашупсе происходит, а в любом маломальски известном историческом объекте. Но лучше уже придать какой-то официальный вид этому памятнику, чем просто смотреть, как он зарастает, и неизвестные люди копают. И вывозится, по косвенным данным, достаточно приличное количество артефактов. Это по таким неофициальным данным сотрудников милиции, там, пограничников. Очень трудно с ними бороться. Здесь надо выставлять, вот на этой территории, помимо очистки, после очистки, видимо, надо выставлять какое-то заграждение, какую-то охрану выставлять, если заниматься этим объектом серьезно. Согласитесь, очень радует такая инициатива нашей молодежи.
Мы надеемся, что внимание будет оказано и другим памятникам архитектуры. Наши предки оставили нам эту прекрасную землю. Мы пользуемся природными ресурсами Абхазии и никогда не должны забывать, что наши потомки тоже будут жить на этой земле. В каком состоянии мы им передадим свое наследие, зависит от нас.